Здравствуйте, дорогие друзья и подписчики! Сегодня у нас 20 июля 2019 года. Хочу вам показать, как цветут у меня мои цветочки. Так, что за сорт цветочков, я не знаю. Мне их дала крестная Саши. Очень они красивые. Перебаливали. Фитофтора и их коснулась. Но красота необыкновенная. Однолеточки, которые я не очень обожаю. Жалко, что такая красота отцветет быстро. На следующий год не будет цвести. Поэтому предпочтение мое я отдаю многолеткам. Астра у меня чем-то болеет, слабенькая. Эти цветочки очень даже шикарные. Сажала я их по два в кустик, и вот получается разного сорта. Какая красота у меня. Астра еще не цветет, но, по-видимому, через недельку зацветет. Короче, начало все повреждаться. Вот моя заболела груша. На зиму я буду опрыскивать хорошо содой. Буду прямо купать в соде. Вот такие у меня красивые цветочки. Посмотрите, сколько у меня клубники. Если бы не медведка, все лето мы бы ели бы ягоды. Это чудесный сорт. Она мне ее почти всю чуть не уничтожила. Идут новые побеги. Кто-то мне говорил, я очень редко сажаю. Я не люблю клубнику густо посаженной. Почему? На моем огороде густо посаженной клубнику вырастить невозможно. Слизни все подчистую, сразу заведутся, всю ее уничтожат. Мне нужно так, чтобы между растениями, как говорится, гулял ветер. Ну ладно, не о клубнике речь. Начала цветочках, закончила клубникой. Вот такая красота. Ближе придвину. Вот, какие красивые. Прелесть. Красота необыкновенная. Яблоночка уже цвела, один цветочек был, но плодов нету. Вот это я купила смородину черную и сладкую. Видите, каким деревом она у меня растет. Я ее подвязала. Больше я снизу ей веткам не дам разрастаться. Так, это болеет моя черешня. А вот я размножила. Вот эти вот два отросточка буду сажать где-нибудь. Они уже пустили корни. В сентябре буду их сажать, пересаживать. Какая красота! Очень люблю цветы, но не люблю за ними ухаживать. Вот такая я эгоистка. Ой, какая красота! Поэтому для меня многолетние цветочки – это мой вариант. Чтобы посадил и забыл. Хотя за розочками тоже нужно ухаживать. Ну вот и все. Заходите в гости, как всегда буду рада. До свидания, до новых встреч.